Повторяю, если машины нет, значит поехали на задание или за водкой. Водки у нас много, поэтому поехали на задание. Ты был один в форме. Формы сейчас у тебя нет. Значит, ты поехал на задание, но не за водкой. Потому что водки у нас много. И пускай моим бродягам снова светит солнце, не вертим шугами, глядят, запомни, все вернется. А я сижу тут у камина и читаю сказки. Ну давай, моя малая, закрывай же глазки. И пускай моим бродягам снова светит солнце, не вертим шугами, глядят, запомни, все вернется. А я сижу тут у камина и читаю сказки. Ну давай, моя малая, закрывай же глаз. Я подарю тебе дорогу, а другим печаль. Лишь чтобы не случилось, будем вместе, так и знай. Не нужны шмотки Гуччи, а Дольче с Прадо. Ей нужен лишь ее бандит, и будет все нормально. Братишка, глянь ее глаза, она моя. Та самая стихия, что засушит все моря. Ошивался на районе, ты меня ждала. Я словно демон во плоти, а ты моя вдова. И пускай моим бродягам снова светит солнце, не вертим шугами, глядят, запомни, все вернется. А я сижу тут у камина и читаю сказки. Ну давай, моя малая, закрывай ты глаз. И пускай моим бродягам снова светит солнце, не вертим шугами, глядят, запомни, все вернется. А я сижу тут у камина и читаю сказки. Ну давай, моя малая, закрывай ты глаз. Я подарю тебе все слезы, что парят на небе. И скрою тучи пред тобой, чтобы ты грелась в пледе. Поставлю чайник и пойдем с тобой смотреть сериал. Ты знай, малышка, без тебя бы я страдал. Родной мой родной, спасибо, что поднялись снизу. Раньше гоняли на этажах, теперь поднялись выше. Кто-то сейчас же в Штатах, а кто-то в Кипр уехал. Но если нужна помощь, сейчас они сразу приедут. И пускай моим бродягам снова светит солнце, не вертим шугами, глядят, запомни, все вернется. А я сижу тут у камина и читаю сказки. Ну давай, моя малая, закрывай ты глаз. И пускай моим бродягам снова светит солнце, не вертим шугами, глядят, запомни, все вернется. А я сижу тут у камина и читаю сказки. Ну давай, моя малая, закрывай ты глаз. Погоди, погоди. Потеряна важная улика. Корова. Без нее следствие может зайти в тупик. И пистолет. Летабельное оружие. Пистолет систем Макаров. Наш задача. Найти пистолет мой. И? Мою корову. И корову.